Филе бедра. 3 штуки по 800 грамм. 2 килограмма. 26 рублей. Яйца куриные. Коробки 45 рублей. Взял 2 бутылки 5-литровых Бен. Жутко дорогая приправа. За 18 рублей. Если что. И макароны варганые. По 30 рублей, по 72. По 25 есть. Мясо. Здесь ее на плите на газовой жаре. Сейчас еще последнюю порцию добавлю. Приправы. Добавим приправки. А запах какой вкусный. Понравился видос? Ставим лайк, подписываемся и идем смотреть другие видео на моем канале.